Всем привет! Меня зовут Наталья. Вы находитесь на моем канале «Все в жизни связано». И сегодня мы с вами приступаем к вязанию второй части свитера паутинки реглан погоном. В первой части мы с вами вывязали росток и провязали плечевую линию, линию плеча или, или линию погона, как ее еще называют. И сейчас мы с вами приступаем непосредственно к вывязыванию рукава. Кто еще не подписался на мой канал, Обязательно подпишитесь и нажмите колокольчик, чтобы э, в следующей части видео, которые выходили, э, вам приходило оповещение, уведомление, чтобы вы не теряли и потом не искали его на моем канале. <coughs> а сейчас мы можем приступать и начинаем сейчас с вами вывязывать рукав. Значит, рукав у нас будет находиться. Сейчас я вот последнюю петелечку провяжу, которая у меня... Э, еще не провязана перед маркером осталась и расскажу как мы будем вывязывать рукав значит рукав у нас будет располагаться между вот этими двумя маркерами где у нас находилась петля линии плеча линии погона значит мы с вами будем делать прибавки только со стороны рукава между вот этими маркерами с, с наружной стороны мы прибавки делать не будем смотрите что мы с вами делаем перебрасываем маркер и дел и начинаем с прибавки только теперь не с наклоном вправо а с наклоном влево мы набрасываем петлю из предыдущего ряда на спицу и за заднюю стенку провязываем лицевой. Дальше у нас идет следующая петля, и теперь делаем прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку. Вот так. И перебросили наш маркер. Далее у нас идут все лицевые петли спинки. Вот здесь между маркерами у нас и будет расти рукав будет расширяться именно рукав. <coughs> Продолжаем вязать все петли спинки до, следующих, до следующей пары маркеров. Дошла до следующей пары маркеров, перебрасываю маркер и делаю из протяжки прибавку за заднюю стенку провязываем вот таким образом Петля плечевой линии и за переднюю стенку. Все дальше все петли переда провязываем лицевыми. Все прибавки у нас делается с внутренней стороны маркеров. Первый ряд провязан у нас с прибавками, второй ряд вяжем без прибавок, просто лицевыми петлями. Провязываем весь второй ряд самостоятельно, встречаемся в третьем ряду. Второй ряд провязан, в третьем ряду снова делаем прибавки с внутренней стороны маркера. Из перемычки поднимаем перемычку и за заднюю стенку провязываем лицевой далее идут просто лицевые петли и снова перед маркером тип только теперь за переднюю стенку и за счет этих прибавок внутри маркера у нас и будет вывязываться рукав точно так же провязываем до следующей пары маркеров дошла до следующей пары маркеров и повторяем то же самое перебросили маркер подняли <coughs> петлю за заднюю стенку провязали лицевой дальше лицевые и перед вторым маркером подняли и за переднюю стенку провязали лицевой все этот ряд Довязываем лицевыми петлями самостоятельно, третий ряд провязан, четвертый ряд провязываем без прибавок просто лицевыми петлями, как вы уже заметили, мы чередуем точно так же в нечетных рядах. Мы делаем прибавки в четных ряд четные ряды. Мы провязываем просто лицевыми петлями, то есть прибавки у нас делаются через ряд. Довязываем этот ряд самостоятельно. Итак, четвертый ряд провязали. И вот таким образом, как вы можете видеть, между маркерами у нас постепенно увеличивается количество петель. Это у нас расширяется рукав. Мы вывязываем рукав и одновременно с рукавом мы вывязываем регланные линии. Таким образом мы вяжем, чередуем нечетные ряды с прибавками, с четными рядами без прибавок до тех пор, пока длина нашей вот этой вот регланной линии не достигнет 12 сантиметров. Дальше вяжем самостоятельно. Сейчас у нас идет пятый ряд, он нечетный, мы делаем прибавки, шестой провязываем без прибавок и так далее. До тех пор, пока длина регланной линии не достигнет 12 сантиметров. Все, продолжаем вязать самостоятельно. И так провязала я прибавки со стороны рукавов. Вот у меня расширился рукав. Вот таким образом, вот видите, треугольничек идет. Вот расширялся наш рукав. Вот. И теперь я провязала нужную длину вот этой регланной линии. 12 сантиметров мне нужна была. И теперь мы будем с вами делать прибавки не только со стороны рукавов, но и со стороны переда, и со стороны спинки. Мы будем расширять с вами наш свитер. Для этого, что нам сейчас нужно сделать? Так, секундочку, тут у меня ниточки тоненькие, путаются: Люрикс и махер. Смотрите, девочки, я не довязала одну петлю до начала ряда. Нам нужно сделать вот что. Переснимем ее временно на правую спицу. Снимем тот маркер, который обозначает начало ряда. И наденем сюда обычный маркер. Возвращаем эту петлю. И надеваем маркер для начала ряда. У нас просто на одну петлю сместилась начало ряда для того, чтобы нам удобно было делать прибавки, ориентироваться. И теперь мы будем делать прибавки с обеих сторон маркера нашего. Точнее, с обеих сторон центральной петли, которая между маркерами у нас оказалась. Итак. Итак, значит, теперь внимательно смотрим, как мы, в какую сторону прибавка у нас должна идти с каким наклоном. Значит, первая прибавка у нас идет с наклоном вправо, то есть мы провязываем нашу нашу поднятую петлю за переднюю стенку, перебрасываем маркер, провязываем лицевую петлю и Снова перебрасываем маркер и теперь у нас будет идти прибавка с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше провязываем все петли рукава. забыла сказать вам, что подготовьте заранее еще вот 4 маркера, вот один и еще три нам понадобится для того, чтобы отделить вот эту петлю регланной линии. И ряд этот у меня нечетный, я закончила четным ряд, рядом и сейчас вяжу нечетный ряд, в котором делаю прибавки. Далее будем делать прибавки точно так же в каждом нечетном ряду. Четные ряды провязывать Просто лицевыми петлями. И теперь вот мы дошли до маркера. Теперь мы делаем прибавку. С наклоном вправо за переднюю стенку перебрасываем маркер, провязываем лицевую и надеваем еще один маркер. И теперь делаем прибавку с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше э, петли все спинки провязываем самостоятельно, не довязывая одну петлю до следующего маркера. Вот я довязала до следующего маркера, а не довязала одну петлю. И мы надеваем вот этот маркер, второй. Значит, <coughs> и делаем прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку. Перебрасываем, провязываем лицевую. Перебрасываем маркер и делаем прибавку с наклоном влево за заднюю стенку. Дальше идут петли рукава у нас. Довязали вот до маркера, делаем прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку, перебрасываем маркер, провязываем одну лицевую, надеваем маркер и добавляем петлю с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше все петли переда провязываем самостоятельно. Первый ряд с прибавками провязали, второй четный ряд вяжем без прибавок, просто лицевыми петлями самостоятельно. Второй ряд провязала и третий Нечетный ряд. Снова делаем прибавки точно так же, как делали в первом ряду. Еще раз вам покажу. Значит, перед маркером делаем первую прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку. Провязываем протяжку поднятую лицевая. И со стороны рукава с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше. Вяжем петли рукава. Провязала перед маркером снова с наклоном вправо за переднюю стенку лицевая и с наклоном влево за заднюю стенку. Все петли спинки самостоятельно провязываем. Так, дошла до маркеров возле второго рукава. Точно так же перед маркером мы делаем прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку провязываем. Дальше идет лицевая петля регланной линии. И с обратной стороны второго маркера провязываем с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше идут у нас петли рукава. И снова точно так же. Прибавка с наклоном вправо за переднюю стенку провязываем. Дальше петля регланной линии и прибавка с наклоном влево за заднюю стенку. Все. Петли переда провязываем самостоятельно до конца ряда. Все, и так чередуем нечетные ряды с прибавками и четные ряды без прибавок. Таким образом вяжем эту регланную линию, где прибавки у нас из тела свитера, из со стороны рукавов, 8 сантиметров должна быть именно вот эта прибавочка. А с учетом того, что у нас были прибавки со стороны рукава 12 сантиметров, то общая регланная линия у нас с вами должна получиться 20 сантиметров. Так что дальше вяжем самостоятельно и измеряем нашу регланную линию. Значит, общая 20 сантиметров, а вот эту, которую мы с вами начали, где прибавки с двух сторон 8 сантиметров должна быть. Все, продолжаем самостоятельно вязать так вот я довязала необходимую длину регланной линии вот здесь у меня уже пошли отсюда прибавки и на рукав и на тело я провязала 8 сантиметров которые мне необходимы вот они и общая регланная линия у меня вот, 20 сантиметров от того момента, как мы начинали с вами вывязывать рукав. Все, теперь можно переходить к вязанию основного тела свитера. Для этого нам нужно с вами отделить рукава. Я отделяю рукава на дополнительную нить при помощи иглы с широким ушком. Так, эту одну петлю вот у меня до начала ряда я довязала. убираем маркер и саму регланную линию, петлю, которая символизирует регланную линию, мы ее тоже провязываем на тело свитера. И далее, дальше у нас начинаются петли рукава. Я переснимаю их на дополнительную нить. пересняла и теперь зафиксируем дальше снимаем маркер и теперь нам нужно набрать на левую спицу пять петель подреза обычным способом Набираем 5, 5 петель. Тоже на дополнительную нить. 2. Нитка у меня короткая. 3. 4. И 5. 5. Я делаю здесь небольшой узелок всегда для того, чтобы эти петли не расходились, когда вязать их буду начинать. Так, и сейчас я замыкаю наше вязание только уже без рукавов. Значит, вешаем маркер, он у нас теперь будет один, просто который будет обозначать начало ряда. И дальше сначала с вами провязываем 5 петель подреза просто лицевыми петлями просто вместе соединения хорошенько подтягиваем нитку чтобы у нас не образовывалось лишних отверстий 4 5 дальше у нас тут идет регланная петля точнее петля регланной линии мы ее провязываем маркер снимаем и дальше все петли спинки провязываем лицевыми петлями до следующего рукава. Самостоятельно дошла до следующего рукава. Маркер снимаю. Петлю регланной линии провязываю в тело свитера. Снова снимаю и переношу петли рукава тоже при помощи иглы на дополнительную нить. Пересняла, снова фиксирую. Так, маркер этот снялся сам. И теперь на левую спицу точно так же набираем 5 воздушных петель для подрезов. два, три, четыре, пять и фиксируем ее узелком. Так, и замыкаем, провязываем эти пять петель подреза, подтягиваем хорошенечко нить в местах соединения. 1, 2, 3, 4, 5. Маркер убираем. А нет, тут еще у нас петля регланной линии. Маркер убираем. И дальше все петли переда провязываем лицевыми до конца ряда. Ну все, мы отделили с вами рукава. И теперь нам по кругу вязать просто тело свитера. Значит, здесь в местах подрезов, как я уже говорила, первые несколько рядов, следите за натяжением нити в начале и в конце, чтобы не образовывалось лишних отверстий. А дальше все по кругу вяжем просто длину своего свитера, такую, которую вы желаете. Кто-то может быть не хочет слишком длинный, кому-то средний, кто-то хочет, чтобы на бедра заходило, так что дальше уже меряете и вяжите необходимую вам длину самостоятельно. Здесь больше никаких вопросов и нюансов не возникнет, поэтому вот на в этой части мы уже с вами заканчиваем. Значит, вяжите самостоятельно. И встретимся с вами тогда, когда будем закрывать низ свитера. Я покажу, как мы это будем делать. Значит, в третьей части мы с вами закроем низ свитера, свяжем рукава, закроем рукава и обвяжем горловину. А сейчас во второй, вторая часть уже подошла к концу. Вяжите длину свитера самостоятельно. На сегодня у меня все. Те, кто не подписался на мой канал, подпишитесь, нажмите колокольчик обязательно, чтобы не пропустить выход следующей части. Кому нравится модель и мастер-класс, ставьте лайк. И на сегодня всем пока.